Ну что ж, друзья, осталось 7 универсалов, в основном белые, только один оранжевый. По актуальным ценам, указанным на сайте, и 6 лидеров. Тоже там один из них оранжевый, остальные все белые. К сожалению, курс валюты растет. Цены на закупку материалов и комплектующих тоже меняются. Все в сторону увеличения, поэтому с Нового года будет повышение цен. Успейте приобрести по актуальной пока еще стоимости.